Привет, я Александр Русик, профессиональный спортсмен. Как и любой мужчина, я забочусь о безопасности своей семьи, поэтому в моем доме стоит охранная система Ajax. Я вам расскажу, как за 15 минут обезопасить ваш дом. Для подключения системы вам нужен смартфон с доступом к интернету и приложением Ajax. А теперь подключим хаб. Хаб готов к обороне, как Кличко на пике формы. Займемся датчиками. Устройство Ajax просто подключить. Считайте QR-код и включите. Датчик открытия ставлю на входную дверь. Теперь я установлю датчик движения. Его лучше установить в углу, чтобы было видно всю комнату. Предположим, я грабитель. Вскрываю дверь, захожу. Ajax на страже.